они предоставили нам этот модуль для того, чтобы людей поддержать в плане отсутствия централизованного водоснабжения. То есть, чтобы люди могли покупаться и прополоснуть вещи, простирнуть, потому что в городе так до сих пор нет воды. 24-28 вот так вот человек в день могут. На час где-то в среднем, на час на человека дается. начала войны как встретили? Еще ходили на работу, все еще, еще не верилось, все еще думали, как-то где-то быстренько все закончится в феврале. Это было все шоком. А, ну потом, по ходу, чем дальше, тем больше понимали, что ничего не закончится. Не уехала, потому что мама на адрес отказалась уезжать, а бросить ее одну здесь то не смогла. Сидели дома в подвале сидели, боялись выйти далеко. Ну, идти было некуда. То есть магазинов не было ничего, не было ни связи. Идти куда-то из дома было бессмысленно. Сидели дома, если будет пожар, чтобы можно было затушить. Потому что с 1 июня, когда началась именно обстрелы, когда Россия пробивала все это, все горело. Горело, все улицами горело, дом за домом. Поэтому если бы мы не были дома, мы наш бы дом тоже сгорел. три или четыре раза выбивали окна. Ну, постепенно. С одной стороны, был прилет вылетело в окно. И вот эти стекла мелкие, которые все разлетались во все стороны, их надо было собрать и выбрать. Они как в огороде были, так и на клубах, так и в доме внутри. Но в доме ты собрал там быстренько все, а в огороде это все мелко. И вот эта мелкая моторика, когда ты что-то делаешь, ты отвлекаешься. Это был единственный способ вот, всем что-то делать. кормила животных. Еще рядом соседи побросали собаки. Я вот каждое утро, пока еще более-менее тихо было, я старалась выйти покормить. И вот 11 сентября, когда начался обстрел, я вышла кормить животных рано утром. И я увидела, что сильно стреливают А 12-го я уже увидела, что наши ребята идут с нашими шевронами, нашивки эти все слезы. Слезы. Я такой выдохнул, думаешь, слава богу. Когда только зашла Украина, вот, только организовывался этот пункт, я ушла для того, чтобы общаться с людьми. Потому что там ни людей, ни соседей, там никого нет. И чтобы не сойти с ума, чтобы было с кем общаться и как-то как вот, знаете, даже не в плане денег там как-то, ну, это тогда вообще не, не интересовало. А вот чтобы живое общение, куда-то себя деть, или как, с чем-то помогать куда-то. Вот, понимаете, вот это вот было первое.